Здорово, братва! С вами Влад, вы на канале Сборка ПК. Сегодня с вами будем знакомиться с новой механической клавиатурой от компании Keychron C1. Сама компания Keychron очень мощно ворвалась на рынок. Многие сейчас спросят, кто это такие, может ты нам какой-то AliExpress паришь. Скоро распродажа, кстати, 11.11. Не, AliExpress у меня не будет, но кто такие Keychron, скажу. Реально, они ворвались на рынок просто мощно. Они работают с 2017 года, и это стартап. Это объединение нескольких человек, то есть там люди реально занимались большую часть своей жизни механическими клавиатурами. И они решили собраться в кучку, соответственно, придумать модельный ряд и запустили стартап, который очень круто зашел на Западе. Очень у многих я встречал клавиатурки Keychron, у популярных блогеров, популярных стримеров, игроков, киберспортсменов. Прям она шумит там круто. И я действительно ждал, когда они появятся в Украине. Непосредственно C1 я выбирал для себя. Модельный ряд очень широкий. Ссылочку в описании я оставлю. Соответственно, можете посмотреть, там куча бордов. Это кастомные механические клавиатуры за доступные деньги. Сейчас обо всем буду, за все рассказывать. Просто по порядку хочется сказать, кто это такие. Это на самом-то деле стартап. И действительно, Keychron занимается непосредственно только механическими клавиатурами. Они пока выкатили тот модельный ряд, который у них есть, и совершенствуют его, и дополняют, соответственно, различными переключателями, различными элементами, да, из этих кастомных клавиатур. Но помимо этого они еще будут развиваться. И это действительно, когда люди занимаются одним продуктом, да, как Tron Max, микрофоны, тогда вы получаете хорошее качество, да, и классный результат. Непосредственно и продукт, и качество этого продукта на высоте. Я ждал Keychron. C1 я выбирал сугубо под себя, просто под свои нужды, хотя есть там модельки, которые я тоже хочу попробовать, они тоже крутые, но тем не менее я увидел расцветку C1, она мне максимально понравилась. Я отложил свою Вармилу, на которую делал недавно обзорчик, я сейчас пользуюсь C1, Вармила у меня осталась. Мы в этом видеоролике с вами сравним и C1, и Вармилу, мою 87-ю, и Alloy TKL, которой я пользовался. То есть три непосредственно клавиатурки, которые я юзал, и я, исходя из опыта, то есть постоянных своих этих клавиатур, я вот выбрал C1 и сейчас сижу на ней. Как бы есть про что рассказать, и соответственно это полноценный будет обзорчик, в котором я сейчас распакую, расскажу, объясню про модельный ряд, за все скажу, мы с вами поклацаем, послушаем, сравним непосредственно, да, с этими клавиатурками, которые якобы конкуренты, хотя на самом-то деле там не конкуренты, но тем не менее, то есть у людей, которые задают мне вопросы и по Вармила, и по Alloy, и по другим клавиатурам, есть некоторые вопросы, которые бы хотелось здесь раскрыть. Очень много наговорил, но тем не менее. У нас Keychron C1, стоимость его 2300 гривен или 6300 рублей или 87 баксов за кастомную механическую клавиатуру достойную. Как по мне, это ценник отличный, хотя я в Украине находил, кто уже торгует еще дешевле. То есть на 10 баксов дешевле можно купить именно мою версию на гетеронах, на красных гетеронах с полной RGB подсветкой. То есть у меня Hot Swap, красные гетероны, полная RGB подсветка. Ну, про это я сейчас более подробно про все расскажу. Это полный обзор, так что смотрите этот видеоролик до конца, так вы максимально поддерживаете меня и выпуск моих роликов на канале. Это сейчас важно, YouTube за этим следит, поэтому, пожалуйста, смотрите ролик до конца, кайфуйте, а мы погнали обозревать. Если вы хотите поиграть во что-то кроме Warzone и PUBG, то рекомендую вам покупать игры в моем личном магазине Assembly Games. Здесь есть все новинки и хиты по очень низким ценам. В разделе ключей вы можете купить лицензионные игры в несколько раз дешевле, чем в Steam, с рандомом или без. В разделе с аккаунтами крутые тайтлы вообще стоят по 10-20 рублей. А если вы не знаете во что поиграть, то можете испытать свою удачу в рандомных кейсах. Там всегда выпадают игры, которые стоят дороже, чем сам кейс. И самое важное, вы получаете от меня подарок за любую покупку в моем магазине. Добавляйте себе в закладки магазин Assembly Games и затаривайтесь играми только там, сэкономив кучу денег. Ссылка будет в описании под видео. Комплект поставки здесь достаточно нарядный, прям все есть. Не хватает, конечно, дополнительно переключателей, там 2-3 штучки, такое практикуют, ложат. Но, тем не менее, у нас здесь гетероны надежные. Я этот момент упускаю, как бы по комплекту поставки прям отлично, пятерочка. У нас несколько мануалов с гарантийным талоном и с вот такой интуитивно понятной брошюрочкой по хоткеям. Здесь вы можете и под macOS, и под Windows все настроить. И в этом видеоролике отчасти я покажу некоторые хоткеи. Здесь
здесь их немного. И вот такой рекламный буклетик гласит о том, что сразу производитель говорит, не покупайте на синих переключателях клавиатурку, покупайте на красных только, видите, вот, на той, которую я выбрал. На самом-то деле шутка, это шутка, у меня борт с хот-свапом, здесь можно менять переключатели, и тут вот, видите, на синем видно то, что он с загнутым контактом, а красный с ровненьким, поэтому нужно обращать внимание, когда устанавливаете. Я сегодня достану, соответственно, переключатель, покажу, как он достается, и поставлю туда синий, у меня один есть тоже по шуму, вам скажу, вы послушаете, как красный от синего отличается, если вы хотите с отчетливым кликом себе клавиатурку. По комплекту, собственно, упаковано отлично, такой Black Apple еще один у нас, все очень премиально, круто, и на подарок сгодится, и издалека можете даже заказать, потому что плотная коробка, все классно там упаковано. Кабель у нас, пойдем с кабеля, кабель 1,8 метра, он достаточно жесткий, вот я месяц использовал клавиатуру, и прям кабель я уложил со всеми своими кабелями, он все равно не разровнялся, видите, с эффектом памяти, он толстый, жесткий, в тканевой плетке, есть ферритовое кольцо у него, чтобы не было помех, подключение у него Type-C, как бы здесь вот много таких сигналов, ну, не то чтобы сигналов, а намеков на то, что ее можно использовать с macOS, да, с Macintosh. Во-первых, Type-C сделано для того, чтобы подключить к ноутбуку, соответственно, в макбуках нету много USB, все подключается через Type-C, плюс с левой стороны подключение, как бы это удобно для макбука, плюс сами кейкапы уже изначально, и здесь на картинке они, видите, написаны Options, и знак как раз macOS тоже изначально были установлены. Переключатель здесь есть, как бы сразу показывает на то, что можно использовать ее и там, и там. Кабель у нас 1,8 метра, Type-C, и дополнительно вот такой вот переходничок вложили, чтобы можно было подключить к обычному USB Type-A, без разницы. USB 3.0, USB 2.0, и там работает одинаково, как бы. Кабель жесткий. Дальше у нас есть два ключика. Один ключик для того, чтобы доставать сами переключатели. У нас борт с хот-свапом, поэтому вы можете сюда поставить в будущем любые другие переключатели, то ли это Cherry MX, то ли Giteron любые, то ли это от Keychron, у них есть оригинальные их переключатели, я тоже покажу вам сегодня их. И, соответственно, или другие, которые подходят вам по пиновке. То есть вот такой ключик, чтобы аккуратно достать с борда сам переключатель. У нас пуллер такой, чтобы снимать кейкапы сами. Крутой пуллер, он не царапает кейкапы. То есть иногда ложит вот такой ключик, он царапает их по бокам. Вот этот не царапает. Тоже прикольно. И дополнительно 7 кейкапов здесь идет. Дополнительно допом. Но, как сказать, они допом идут чисто под замена как раз Alt и значка Windows под Option и значок как раз Macintosh. Вы видите, под значок Macintosh вы меняете тут два комплекта, то есть вы меняете вот этот комплект здесь и вот этот комплект здесь. Плюс дополнительно идет Escape и подсветка черные. Они установлены были черные, я поставил их на оранжевые, как бы мне вот так смахивает чуть прикольно мне. Обращаю внимание вот как раз на эти кейкапы вот оранжевые, прикольно как бы. И дополнительно вот такой вот оранжевый кейкап здесь он просто с надписью ТК, я не знаю, ТК в кружочке, и по эргономике его можно установить вот эти 3 ряда верхние, как бы по эргономике в 3 верхних ряда дополнительно. Сами кейкапы, смотрите, сами кейкапы выполнены с ABS пластика, у меня есть свое мнение, которое я скажу, наверное, в выводах или в игровом блоке, послушайте по поводу ощущений ПБТ пластика и ABS, но здесь ABS пластик достаточно приятный, классный, он даблшот, то есть двойное литье здесь есть, потому что у нас с полноценной RGB подсветкой клавиатурка. Вы, кстати, обращайте внимание, когда выбираете клавиатурку, очень там все описано в названии клавиатурки, то есть она может идти Keychron C1 и дальше вам будет написано, что она Hot Swap, вы можете заменять свои переключатели. То, что она с полноценной RGB подсветкой, а не просто Light белым, то есть белое освещение вообще никуда не годится. И, соответственно, дальше написано, которые переключатели у вас установлены. Как бы обращайте название, потому что видов Keychron C1 очень много. Как бы я подбирал то, что мне нравится. Здесь двойное литье и, соответственно, подсветка идет английского шрифта, а вот кириллица, она уже напечатанная, то есть, гравировка обычная. Здесь цвет у нее, этой гравировки, серый цвет.
чем-то зеленым отдает, честно, вот мне после Вармила там они зеленые, прям кириллица была, вот мне она чем-то тоже отдает таким зелененьким, но на самом-то деле она серая. Ну, радует то, что вот как раз на черных кейкапах вы видите, здесь будет подсветочка, и их видно ночью, как бы очень это прикольно сделано, классно, как бы. ПБТ, двойное литье, соответственно, с гравировкой кириллицы у нас идет. Ну и сама клавиатурка, что хочется сказать, да, первый вот вау-фактор, это все-таки расцветка, она мне максимально понравилась, она вот оригинальная в C1, в других, соответственно, моделях Keychron нету такой расцветки, можно поменять, конечно, кейкапы, но тем не менее, вот базово она идет в такой расцветке. Понравилось, в отличие от Вармилы, то, что здесь максимально белый цвет, то есть он полноценный белый, прям холодный белый цвет. Если в Вармиле он был молочный, такой бело-серый, можно так сказать, может быть из-за ПБТ самого пластика, что он так красится, но здесь вот прям молочный белый с RGB подсветкой, прям топчик, просто мне это понравилось. Ну и, соответственно, да, черные кейкапы, они серые, под черный борт, как бы вот раскраска максимально прикольная, красивая. Здесь это мне вот максимально тоже понравилось. Это TKL версия клавиатурки, соответственно, она без нумпада, она 80%, здесь 87 клавиш. В принципе, сами клавиши расположены стандартно, здесь и Shift широкий, соответственно, левый, и правый широкий Shift, Enter одноэтажный, F напротив цифр. Можно менять местами, соответственно, Alt с Windows, и это программно переключать, если вам неудобно. Можно оставить, то есть стандартно Alt и Ctrl рядом. То есть все по стандартному. То есть я специально и выбирал такую клавиатурку вот с стандартным размещением. Хотя вот версия K, которая идет в Keychron, она уже чуть-чуть с другим эргономичным расположением. Как бы там чуть по-другому переделано. Нужно все пробовать по удобству, чтобы вам было максимально удобно. Что мне не понравилось, да, вот из вау-фактора. После того, как я ее достал, мне не понравилось то, что она легкая, то есть она максимально легкая. То есть в отличие от Вармила 87 и HyperX Alloy, которые там за килограмм весят, это весит 685 грамм, как бы почти 700 грамм, и это достаточно легко. Чуть-чуть придает этой легкости, да, и дешевизны вот этот пластик, особенно вот эта вот крышка, которая сверху, это OEM клавиатура, она не скелетон. Может быть, из-за того, что я больше топлю всегда за скелетоном, соответственно, у меня ну, такой образовался, да, такое мнение, да, такой минус мой основной. Но я вот выделил бы минусом вот эту крышку верхнюю. Она пластиковая, она чуть издает звук. Сама клавиатура как бы беззвучна, как бы тут ничего не тарабанит. Все четенько. Все нормально. Но вот когда ее берешь, вот эта вот крышка чуть-чуть ходит. Тест на скручивание она проходит, как бы не шумит, но иногда она трет об пластик, эта крышка. И я понимаю то, что все-таки вот эту крышку, ну, то есть это чисто модель такая клавиатуры. И я выбрал такую модель клавиатуры. В других моделях Keychron эта крышка металлическая, алюминиевая. И я бы хотел, конечно, и в C1 увидеть эту вот металлическую алюминиевую крышку. Она придает, конечно, такой больше премиальности, как бы больше надежности. Ну, металл он металл, как бы все равно вот кажется то, что премиальная клавиатура более-менее надежная, когда здесь металлическая крышка. Но вот чуть-чуть мне не понравилась вот эта вот верхняя крышка, как бы. Но это мелочи, поверьте, то есть это лучше, пускай эта крышка скрипит и пускай она будет пластиковая, чем будут тарабанить стабилизаторы, как в Alloy. То есть в Alloy борт идеален визуально, но то, что, соответственно, тарабанит стабилизаторы и тарабанят все кейкапы, это просто ужас, как бы. Обращайте внимание на то, что будет в большей степени вас раздражать. Поэтому, то есть, это вот субъективный мой минус такой, незначительный по поводу вот самой крышки OEM-ной. С обратной стороны, как бы тоже пластиковый борт, как бы эта крышка вот передает отпечатки. То есть мне вот это вот не устроило, видите, вот тут некоторые отпечатки есть. Ну, это тоже такая мелочь. С обратной стороны, тоже пластиковый этот борт, он достаточно цельный, как бы хорошо тест на скручивание проходит, не репит, цельно держится он. Здесь есть 4 ножки, они прорезиненные, толстые такие ножки. В горизонтальном режиме она лежит хорошо, как бы не ездит. И плюс есть двухуровневые ножки. Вы можете, то есть, какой-то маленький градус задать этой клавиатурке и можете высокий градус задать, то есть повыше ее поставить. И там на ножках есть резиновые вставочки, и поэтому она не ездит.
Стоит четенько, ровненько, как бы здесь все отлично по ней, по этой клавиатурке. Что хочется сказать непосредственно по переключателям по самим, да, это, наверное, самое основное, то есть самое классное. Здесь установлены, я вот даже, кстати, взял совместно с этой клавиатурой, купил вот такой вот пробник по переключателям Keychron. Здесь оптические переключатели Keychron и Keychron гетероны, которые могут быть. Соответственно, гетероны могут быть low profile, то есть небольшие, невысокие, они в других моделях непосредственно идут. Ну, в некоторых случаях ставят и в C1, нужно смотреть. И, неправильно поставил, и гетероны обычные идут, это синие, красные и коричневые. То есть в моем случае здесь установлены вот такие вот красные гетерончики. Все стандартно, они на 50 миллионов нажатия, у них стандартная граммовка, как для красных переключателей, 45 грамм, полный ход 4 мм, до срабатывания 2 мм. Как бы вот он стоит, мы сейчас его отсюда и достанем, я вам и покажу непосредственно его контакты. Вы видели, что там, соответственно, два контакта. Достали вы пулером непосредственно сам кейкап. Вот беленький кейкап как выглядит. Все стенки, в принципе, я так прикидывал несколько, доставал все стенки ровненькие в этих кейкапах, даблшот, как бы все классно. То есть мне они как бы понравились, и мне к ним нет никакой придирки. Достаются легко, соответственно, видите, переключатели сами. Вот так вот это выглядит. Соответственно, два контакта, то есть вы переключатели можете на два контакта туда подключить, любые другие, которые у вас есть. В нашем случае сегодняшнем, да, я, соответственно, поставлю сюда сейчас синий переключатель, чтобы, соответственно, сейчас вам, когда буду делать тест по шуму, вы просто офигеете, да, насколько это приятно звучит, сами эти гетероны. И это, наверное, один из основных плюсов этой клавиатуры. Это, наверное, одни из лучших переключателей, которые я использовал до этого. То есть я много использовал. Я понимаю, что есть, может быть, где-то круче и лучше, но эти переключатели, они прям очень крутые. То есть у них тайпинг просто божественный. Здесь все смазано. И сами переключатели смазаны, и сами стабилизаторы смазаны. Очень, вот к звуку не придерешься. Как бы самое основное, ради чего мы будем ее использовать, да, это тайпинг игры, и здесь он просто вот божественный. Сейчас вы послушаете. Теперь я сюда установил синий переключатель гетерон, коричневый гетерон и красный гетерон, который вы только что слышали по всем клавишам. Послушайте сейчас и синий, и коричневый, чтобы иметь понимание, да, как они звучат. Красный переключатель, синий, коричневый, красный, коричневый, красный, синий, синий, коричневый. В клавиатуре реализована полноценная RGB подсветка. Вы как раз можете увидеть, как супер круто светятся как раз белые кейкапы. Вот по центру видно основная часть белых кейкапов. Они как будто вот лежат на подсветке. Этот эффект мне очень понравился в X-Tree K4. Там вот белая клавиатура, она полностью вот так вот светилась. И это было очень круто. Как бы ночью это выглядело эффектно, как бы и набирать текст было приятно. И поэтому я вот выбрал расцветку непосредственно белых кейкапов, чтобы они вот с RGB светились вот
вот так вот вкусно, как бы здесь, как здесь. Также вы видите, как светятся надписи на черных кейкапах, то, что мне не хватало в Вармиле, как бы она полностью была без, соответственно, без этих всех кейкапов, светились только основные, и в целом чуть-чуть это не устраивало. Но здесь прям все суперски. Единственное, вот F6, F7, F8, соответственно, видите, не светятся. F5, F6, F7, F8, хотя они double shot, вы видите дополнительные как раз клавиши, те, что могут сделать меньше подсветочку, да, и более ярче, они светятся. А вот непосредственно сами F-ки не светятся, как бы. Ну и, соответственно, кириллицу не особо ее видно. Но, тем не менее, конечно, подсветочка здесь очень крутая. Вот так вот просвечиваются как раз оранжевые кейкапы, вы видите, они выделяются. И здесь установлено 18 режимов подсветки. Вы можете выбрать любую подсветку под себя, она максимально приятная, максимально классная. Здесь подобраны различные анимации, и поэтому вы можете выбрать как раз из 18 режимов абсолютно все, что вам нравится. Здесь и различные волны, и, соответственно, и исходящие. Также само можно скорость, допустим, волны, дополнительно FN вы можете зажать, и стрелочки уменьшать, допустим, скорость этой волны или скорость движения самой анимации. Ну, 18 режимов, я думаю, может быть, каждый подберет под себя что-то. Вот, как по мне, вот обычная однотонная подсветочка, она вот максимально классная, и вот как раз белые кейкапы вот подчеркивают вот эту вот крутизну RGB подсветки. Мне подсветочка здесь очень зашла. Всегда лучше всего выбирать, когда есть чем сравнить. И этот блок, наверное, будет самый интересный. Здесь я буду сравнивать свои TKL клавиатурки, говорить плюсы и минусы по тем клавиатурам, которые у меня были, и почему я купил как раз Keychron C1 именно в этой комплектации, в этой расцветке. Вы отчасти уже половину этого слышали, но сейчас я уже вам покажу в сравнении, чтобы вы это все понимали. И здесь же будут ответы на вопросы, которые вы задавали и по Вармиле, и по HyperX, и, может быть, задавались по Keychron. Смотрите, самая первая клавиатурка у меня была HyperX Alloy TKL. Они все TKL, 80%, 87 клавиш у всех, стандартное расположение у всех, они по некоторым параметрам отличаются. Здесь стандартное расположение, она полностью черная, мне нравилось ее дизайн, как бы, очень прикольный скелетон. Здесь металлический корпус, полностью металлический корпус, и снизу, и сверху пластина лежит. Выглядит она премиально, честно, в руках держишь очень круто, как бы ощущается. Клавиатурка классная. По дизайну, как бы, претензий абсолютно никаких нет. Если хотите полностью черную клавиатурку в таком металлическом корпусе, очень даже круто. Плюс полноценная RGB подсветка, подсвечивается как и кириллица, так и, соответственно, подсвечивается английский шрифт. Это сделано за счет того, что здесь нету даблшота никакого. Здесь кейкапы, они просто белые, то есть вылет из белого ABS пластика и покрашены в черный цвет. Прикиньте, двойной минус: ABS пластик, да, и крашеный ABS пластик. Это просто жесть. Но, тем не менее, развеиваю ваш миф, да. Здесь подсветка, как и кириллицы, за счет этого сделана. И вот клавиатурка у меня целый год. Я активно на ней играл, часов по 3, по 6 часов в день. И плюс я работал, набирал сценарий. Как бы я активно ее использовал, максимально активно. И посмотрите, как бы ничего не протерлось. Да, отполировался ABS пластик, отполировался, вот эта часть видно лучше. Но, тем не менее, ничего не протерлось. Как бы ни краска не протерлась, ни сам этот ПБТ пластик, ой, ABS пластик, как бы ничего. Выглядит все классно. Вот она как раз грязненькая, я ее не чистил. То есть как раз можно покупать ABS пластик крашеный, и он еще год продержится. Все классно. Единственный минус, который меня не устроил, она шумная. Реально, она, во-первых, тарабанит, если даже ее так потрусить. Во-вторых, шумные здесь переключатели. Я брал на красных переключателях. Здесь HyperX Red установлены, и они достаточно громче работают, чем другие переключатели. Те же самые Cherry Mix, те же самые, допустим, красные Каилы. Все равно они как-то громче работают, очень громко работают. Сейчас вы еще в звуке сравните, я чуть дальше сделаю обзорчик по звуку и по подсветке. Но самый основной минус — это стабилизаторы. Они здесь тарабанят очень громко. Такое ощущение, то, что ты не нажимаешь на стабилизатор, на пробел, а просто берешь палкой и бьешь по ведру. Просто бьешь по ведру, и это очень громко. И Enter, и Shift, и это очень громко. Я использую XLR кардиоидный микрофон динамический, который у меня практически возле рта находится, а клавиатура далеко. И я плюс фильтр налажу, и все равно вот этот грохот, его невозможно убрать со стрима. Как бы это вот единственный минус. Как бы очень круто выглядит клавиатура. Классная RGB подсветка. Как бы по
по ощущению она мне подходит. Но вот я использую ее каждый день, набираю тексты, играю, и вот эти шумы, они все меня раздражают. Как бы единственный минус по этому всему. И, ну, то есть по шуму. И, соответственно, я не могу поменять ни стабилизаторы, ни сами переключатели, потому что она без ход-свапа. Как бы 100 баксов, но без ход-свапа. Вот такой вот минус по клавиатурке HyperX. Как бы все классно, но нужно им поработать над стабилизаторами и переключателями. Дальше я купил все-таки Warmila. Почему я покупал, и плюсы и минусы, вы можете посмотреть все в обзорах, там все есть. Я сейчас буду акцентировать внимание, сравнивать непосредственно с Keychron. Смотрите, тоже тяжелая клавиатурка, классная, стоит в 2 раза дороже, ровно в 2 раза дороже, стоит $200. Эта клавиатура, ну, соответственно, с крутым паком. Здесь тоже металлическая пластина, то есть то как нужно использовать и делать эту пластину, она уже полуоемная, полускелетон, вы видите, отчасти видно половину, здесь как раз половину переключателей, но сверху крышечка эта металлическая есть. Что мне здесь не понравилось, да, в сравнении с Keychron? Смотрите, здесь, во-первых, белый цвет, вы замечаете, ярко, крутой, такой холодный синий белый цвет, он яркий, он здесь, на Keychron, и с подсветкой это выглядит круто. Здесь PBT пластик, и может быть из-за этого, то есть, соответственно, такой цвет, вы видите, серый или молочный белый, я больше бы назвал молочный белый. PBT пластик очень крутой, классный, качественно они сделаны, толстые стенки, на ощущение приятно, то есть оно такой шероховатый, но все-таки я там еще свои дальше 5 копеек вставлю по поводу PBT пластика. Просветка, то есть не понравилось мне, соответственно, белый цвет такой на клавиатуре Warmila, не понравился мне то, что здесь черные надписи, их не видно, то есть абсолютно не видно ночью, когда свет я выключил, не видно, то есть я не знаю, как ее без подсветки использовать ночью, допустим, когда я играю, то есть абсолютно ничего не видно. Но здесь подсветка есть белая, но она никуда не годится. Честно, она мне не зашла. Может, кому-то она зайдет, но мне она абсолютно никак не зашла. Как-то криво подсвечиваются зеленые кейкапы, как бы криво подсвечивается сама эта подсветка. Того эффекта белого, который вы видели здесь, я не увидел здесь, да, хотя, ну, это, конечно, сравнивать нельзя, потому что здесь чисто белый цвет, а здесь полноценная RGB подсветка. Но, тем не менее, то есть я на это вот обращал внимание, и это чуть-чуть меня напрягло. Но уже по 2 месяцев использования, я уже там больше 2 месяцев сидел на Warmila, мне стали чуть раздражать вот этот шрифт, он очень наляпистый, то есть большие английские буквы и большие буквы ну, это все личное, у вас может быть это не проявиться, но это вот максимально личное, и мне вот, я постоянно поглядываю, соответственно, на кейкапы, чтобы нажать какую-то букву на клавиши, и, соответственно, вот этот шрифт чуть-чуть меня начал напрягать. После того, как я вот достал Keychron, мне вот лучше всего вот прям зашел вот этот аккуратный, тоненький шрифт, как раз и кириллица здесь без подсветки, она нормально видна, она не такая крупная, как здесь, да, и яркая, там, зеленая, и, соответственно, английские шрифты с подсветкой, они тоже аккуратно смотрятся, и как бы вот лучше, быстрее букву найти вот мне здесь, чем вот на наляпистых непосредственно таких наляпистой окраски, которые в Warmila, как бы. Ну, Warmila тоже, конечно, крутая, PBT кейкап, и в целом, конечно, очень качественно она сделана, но все-таки решает, самое основное, то, что решает, это переключатели, потому что гитероны и звучат лучше, и приятнее на отдачу, и все-таки это абсолютно другой уровень, даже не уровень, да, HyperX Red, даже не уровень Cherry MX, который громче работает, мне кажется. Вот гитероны красные реально решают, послушайте.
И пару слов скажу за подсветочку. Вот подсветка Вармилы. Кстати, в моей версии не переключается она так, чтобы просто светилась. То есть она мигает. И я прям списывался с ребятами. У них у всех работает. То в моей версии что-то не работает. Реально. Или можно включить подсветку, или только вот мигающий режим. Вы видите, как она подсвечивает. То есть кейкапы никак. Зеленые что-то просвечивает, а белые абсолютно никак не подсвечивает. Вот чисто вот как статую какую-то подсвечивают, да и все, вниз. И не видно никаких букв, как бы. Вы сами видите. Ну и надписей, соответственно, тоже никаких не видно. Вот как светит, конечно, HyperX. Она ярче всех светит из-за того, что там реально мощная подсветка. Плюс это скелетон. Вы видите, как она еще вокруг себя, такой ореол у нее подсвечивает. Видно и как раз кириллицу, и английские буквы. Очень круто. Как бы по подсветке HyperX, наверное, лидирует. Но, тем не менее, аккуратнее. Мне кажется, смотрится все в кейкроне. Вы видите, как круто с белыми кейкапами это все вот просвечивается. Очень вкусно видно. Буквы, конечно, не видно русские буквы, кириллицу, но тем не менее боковые вот видно. Все надписи, которые даблшот, они видны. И соответственно, OEM версия клавиатуры, в отличие от скелетона, вы видите, не проецирует на стол никак свечение, как бы чисто проецируется оно вверх. Ну, вот такие варианты по подсветке вышли. В игровом процессе и в рабочих задачах хочу отметить, что красные гитроны мне подошли максимально идеально. Очень тихо на них печатается, набирается текст, очень тихо звучит клавиатура на стримах, даже когда я мандражирую и луплю по ней, как и по стабилизаторам, так и в принципе по переключателям. Казалось бы, да, вроде бы производители делают один и тот же продукт, как бы у всех производителей он классно получается, но все-таки действительно разное звучание, разное тактильное ощущение при тех же самых цифрах, конечно, действительно, абсолютно разные, и гитароны действительно достойные, мне они максимально понравились. Очень тихо работают, максимально. Я даже фильтра не использовал реально в OBS, когда играл последний раз на стриме. Хочется сказать по поводу PBT кейкапов, да, я вот попользовался 2 месяца непосредственно Вармилой, я заметил на то, что вот эта вот шероховатость, которую дают PBT кейкапы, они лично для меня, она не подходит из-за того, что помимо того, что используется максимально легкий переключатель, да, усилие нажатия 45 грамм, так еще шероховатый кейкап, у меня получается так, что я иногда нажимал по 2 раза букву, то есть я заметил то, что за эти 2 месяца у меня больше стало ошибок, как бы я дабл-кликаю, то есть на PBT кейкапах из-за того, что они шероховатые, то есть как по мне, вот лично для меня, я потом переключился на Alloy, то есть у меня еще C1, соответственно, только ехала ко мне, и я недельку посидел обратно на Alloy, я понял то, что как раз в ABS пластике мне нравится вот это вот скольжение. Даже когда они наполированы, мне кажется, я более лучше печатаю, более лучше у меня перемещаются пальцы, соответственно, по клавиатуре, когда они не задерживаются, а именно скользят. И поэтому я бы не сказал, что PBT кейкап это прям панацея идеально для гейминга. Тут нужно реально подбирать все под себя. Как по мне, вот этот сетап в C1, который, соответственно, я подобрал для себя, он мне максимально идеален. В выводах поговорим о плюсах и минусах. Я развернуто обо всем рассказал в ролике. Сейчас повторюсь для любителей промотать. Хотя, ребята, лучше всего смотрите ролик до конца. Я для вас стараюсь. Трачу очень много времени, своих сил, ресурсов. Собственно, такое у меня затратное хобби. Но стараюсь для вас выделить основные моменты, чтобы вы могли как-то осознанно перейти к покупке. Поэтому смотрите ролики до конца. Но я все-таки бегло пробежусь по плюсах и минусах. Смотрите, объективно минусов я не могу никаких выделить. Я уже месяц использую эту клавиатуру. У меня нет никаких раздражительных факторов. У меня нет каких-то минусов, которые мне действительно не нравились или мешали в этой клавиатуре. Есть мелкие неудобства там в районе погрешности, но тем не менее она в принципе нормальна. Я могу, конечно, придраться все-таки к корпусу, потому что он как-то дешево выглядит, вот эта вот крышка, то есть не хватает металла, еще раз повторюсь. Есть в кейкроне, даже в этой ценовой категории есть клавиатуры, на которые они ставят алюминиевую такую классную крышечку, и это выглядит достаточно классно, солидно, премиально, и поэтому я бы вот хотел бы в C1 видеть, соответственно, такой чуть понадежнее корпус. Даже если взять конкурентов, я к тому, что сама цена за клавиатуру, соответственно, должна уже презентовать такой вот мощный борт, да, с металлической крышкой или с каким-то качественным пластиком, потому что, соответственно, у конкурентов у всех практически есть металл. Вы видели даже те, которые я показал, та же самая Alloy, которая, да, тоже конкурент этой клавиатуре, она полностью металлическая. Даже взять X35 K4, которую тоже я вам сегодня говорил,
говорил о ней по поводу белых кейкапов, что она круто смотрится. У нее сам пластик корпуса, он хоть и пластиковый, она полностью пластиковая, но она весит около 2 килограмм, то есть там какая-то пластина стоит для жесткости, и плюс пластик такого качества намного повыше, получше. Поэтому, то есть можно, да, придраться к качеству корпуса, хотелось бы увидеть получше. Но, тем не менее, в эти деньги, конечно, заметно, куда производитель вложил. Это крутой борт с хот-свапом, это полноценная клавиатура, которую вы можете кастомизировать. Вы можете снять эти переключатели, поставить свои, или черри поставить, или гитероны другие, или как раз от Keychron переключатели, те же самые даже оптические можно туда поставить. То есть можно посмотреть, которые поддерживают с двухпиновым подключением. Вы можете заменить эти переключатели, поставить какие хотите кейкапы. Вы получаете на этом борде любую кастомную клавиатуру. Плюс, дальше идем по плюсам, это все-таки переключатели Giteron. Это next level. Честно, вот я не пробовал их. Я пробовал чисто мельком попечатать, поклацать. Да, прикольные, но не обращал внимания. А здесь прям месяц поработал, они реально тихие. То есть реально тайпинг на них очень крутой. То есть играть на них очень круто. Стабилизаторы, конечно, чуть-чуть еще не дотягивают до уровня, там, идеального уровня, как Вармила, допустим, да, у нее прям стабилизаторы мне нравятся, очень круто. А здесь чуть-чуть они погрюмывают, то есть чуть-чуть слышно второй удар, если, допустим, на него клацать, то второй удар тоже слышен. Но это вообще все в пределах комфорта, как бы. Есть лучше, но, тем не менее, за лучше нужно заплатить дороже, как Вармила, да, на 100 баксов дороже. У нас, да, hot-swap борт, крутые переключатели, классные гитероны, прям рекомендую их всем. Классная RGB подсветка, приятный ABS пластик с нормальной подсветкой, мне это нравится. Type-C подключение, полный комплект. Как бы клавиатура классная в эти деньги, еще раз повторюсь, то есть она реально стоит, и тот, кто хочет ее купить, я прям советую. Расцветка мне понравилась, зашла, то есть я пока остаюсь на этой клавиатуре, буду ее использовать, так что если у вас есть какие-то комментарии по ней, пишите, я на все отвечу, на комментарии на все. Также ее возможно найти подешевле, потому что уже сейчас, даже когда, собственно, монтирую этот видеоролик и смотрел ценовую политику и по конкурентам, и по ней, я видел то, что она стоит дешевле. Некоторые магазины продают ее уже там за $75 даже. Нужно обращать внимание, уточнять у магазина, все ли с ней нормально, там не помята упаковка, все ли на месте, ничего не поцарапано, потому что бывает, уценяют товар. Но тем не менее, то есть вроде бы есть и дешевле, можно покупать. А если купить за 75, она прям идеальна, если честно, в эти деньги. Поэтому клавиатурка годная, достойная, Keychron круто подошли к этому. Не хватает, конечно, софта чуть-чуть на будущее, но я думаю, сейчас они только стартанули, как бы им немного лет, у них уже такой модельный ряд достаточно большой. Я думаю, каких-то программеров себе наберут и софт подпилят в ближайшем времени, это 100%. Как бы. Очень крутой стартап, мне максимально нравится. Если у вас есть вопросы, пишите все в комментариях, я на все отвечу. Если у вас есть клавиатурка Keychron, напишите, какая она у вас есть, модельку и свой отзыв по ней, так вы хотя бы расскажете. Это будет честный отзыв для тех ребят, которые ищут, допустим, эту клавиатуру или другую модельку, хотели бы услышать со стороны, а не написанные какие-то отзывы супер негативные или супер позитивные на маркетплейсах. Поэтому пишите все в комментариях, там мы с вами общаемся. Такой у меня получился обзор, сильно его затянул, но, надеюсь, максимально информативный. С вами, как всегда, был Влад, вы на канале Computer Assembly. До встречи в новых выпусках.